Всем привет! Меня зовут Земфира. Добро пожаловать на канал The Handmade. Это вторая часть видео мастер-класса по вязанию Санта-Клауса. Итак, давайте продолжим наше вязание. Провязали 6 рядов без изменения, в каждом ряду по 42 столбика без накида. Отметили новый ряд и следующий ряд вяжем 42 столбика без накида за заднюю стеночку каждой петли. Вяжем по одному столбику без накида за каждую стеночку заднюю каждой петли. Всего 42 столбика без накида. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд вяжем без изменения 42 столбика без накида. Теперь уже вяжем как обычно за обе стеночки каждой петли. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Далее делаем одну убавочку, провязываем 2 петли вместе за передние стеночки. И такую комбинацию мы повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 36. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 2 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 36 столбиков без накида. Провязали. В следующем ряду вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Далее делаем одну убавку. И так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 30. Провязали. Следующие 2 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 30 столбиков без накида. Провязали, новый ряд отметили. На этом этапе мы с вами свяжем низ кафтана. Вывяжем его за передние стеночки, там, где мы вязали ряд, за задние стеночки 42 столбика без накида. Вот у нас остались передние стеночки, и вот за них мы будем, на них мы будем вязать низ кафтана. Я нашла вот второй конец в моточке, чтобы нитку не отрезать. Находим для себя серединную стеночку петли со стороны спинки, протягиваем рабочую нить и фиксируем ее соединительной петлей. В этом ряду мы сделаем 6 прибавочек. Одну прибавочку посередине со стороны спинки, по 2 прибавочки по бокам и одну прибавочку на животике. Итак, зафиксировали ниточку. В следующую стеночку петли провяжем прибавочку. Вяжем 2 столбика без накида за одну стеночку петли. Далее вяжем 7 столбиков без накида. Далее вяжем 2 прибавочки. Кстати, если вот так вот согнуть вязание, как вы заметили, как я согнула, то вот эти вот все стеночки петли, они становятся ребром, и очень удобно так вязать. Итак, вяжем 2 прибавочки подряд.
Далее вяжем 10 столбиков без накида. Одна прибавка. Далее вяжем 10 столбиков без накида. Две прибавочки подряд. Одна прибавка, вторая прибавка. Далее вяжем 9 столбиков без накида. 9 столбик без накида мы провязываем за ту стеночку, за которой мы изначально фиксировали рабочую нить соединительной петлей. Итак, провязываем 9 столбик без накида. Далее делаем соединительную петлю. Соединяем этот ряд с первым рядом. В этом ряду у нас должно получиться 48 столбиков без накида. Далее делаем одну петлю подъема. И следующие два ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 48 столбиков без накида. Провязали два ряда без изменения. Делаем соединительную петлю. Протягиваем ниточку и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. И вот этот хвостик протягиваем вот здесь вот сквозь петли, подтягиваем к первому хвостику. И далее протянем на внутреннюю сторону, завяжем на узелочки и спрячем. То есть они уже будут на внутренней стороне, на внутренней стороне игрушки уже будут спрятаны, скажем так. Вот так. Все, завязываем на узелочки и сделаем обвязочку края кафтана. Берем пряжу для обвязки края, начинаем обвязку со стороны спины игрушки, поднимаем наверх край кафтана и фиксируем рабочую нить соединительной петлей. Для чего мы поднимаем кафтан, край кафтана? Для того, чтобы изнаночная вязка нашей обвязки оказалась на лицевой стороне игрушки. Почему? Потому что при вязании вот такой вот ворсистой пряжи вся ворса, она уходит в основном на изнаночную сторону. Поэтому, чтобы сделать такой пышный край, будем вот вязать таким методом. Обвязка у нас будет также столбиками с одним накидом. Итак, делаем накид и вяжем по краю. Опять же напоминаю, обвязку не делайте плотной, рабочую нить сильно не натягивайте, чтобы мех у нас был пышненьким. Провязали, делаем соединительную петлю, ниточку протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик.
Хвостики эти между собой завязываем и прячем вовнутрь вязания. Продолжаем вязание туловища. В следующем ряду вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3 плюс 1 убавочка. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 24. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 2 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 24 столбика без накида. Провязали, новый ряд отметили. На этом этапе наполним наше вязание наполнителем. Далее вяжем 2 столбика без накида. 1, 2 плюс 1 убавочка. Так вяжем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 18. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду будем ввязывать ручки. Берем одну ручку, прикладываем к туловищу так, чтобы вот это вот легкое напоминание на пальчик смотрело вперед. И здесь вот маркер снимем, чтобы он сейчас нам не мешал. Возьму вспомогательный крючок и провязываем ручку вместе с туловищем 4 столбиками без накида. Первый столбик без накида, второй столбик без накида, третий столбик без накида, четвертый столбик без накида, далее вяжем по туловищу 4 столбика без накида, 1, 2, 3 и 4. Далее берем вторую ручку, прикладываем к туловищу, пальчик, чтобы смотрел вперед. И также вместе с туловищем провяжем 4 столбиками без накида. Один, два, три, четыре. И до конца ряда вяжем 6 столбиков без накида. Не забываем, что вот эта вот первая петля ручки, это у нас будет начало ряда. Маркер мы с него снимали с начала ряда, чтобы он нам не мешал ввязывать ручку. И сейчас мы вернем его на место. 4, 5, 6. Фиксируем маркер. Следующий ряд вяжем 1 столбик без накида,
плюс 1 убавочка. Так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 12. И последнюю убавочку не довязываем до конца. На ней мы будем менять цвет пряжи на цвет головы. Итак, последняя убавочка у нас не довязанная. Берем пряжу светлого цвета для вязания головы. Я посмотрела у себя в остаточках и нашла пудрового цвета 80353, и все-таки он будет хорошо сочетаться вот с этим цветом 80352. Они даже по порядковому номеру рядом находятся. А вот этот 80333, он меня все-таки с этим цветом смущает. Он хорошо сочетается с 80318. Поэтому я надеюсь, мне вот эти вот небольшие клубочки хватит на вязание головы Санта-Клауса. Итак, берем пряжу цвет головы и довязываем убавочку. Следующий ряд 12 столбиков без накида вяжем за заднюю стеночку каждой петли. Провязали, новый ряд отметили. Следующий ряд вяжем, как обычно, за обе стеночки каждой петли и вяжем его без изменений 12 столбиков без накида. Провязали. В следующем ряду вяжем 12 прибавочек подряд. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика без накида. И итоговое количество петель у нас должно получиться 24. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 1 столбик без накида плюс 1 прибавочка. Так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 36. Провязали. В следующем ряду вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4 плюс 1 прибавочка. Так повторим до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 42. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 8 рядов вяжем без изменения в каждом ряду по 42 столбика без накида. Провязали, новый ряд отметили. Далее сделаем обвязку воротника. Берем пряжу для обвязки, основной крючок и начнем обвязку со стороны спины. Держим игрушку в нормальном положении, то есть не надо ее держать кверх ногами. Находим здесь передние стеночки, которые у нас остались свободными.
И протягиваем рабочую нить, фиксируем ее соединительной петлей. И обвязку делаем также столбиками с одним накидом. Обвязка воротника готова. Продолжаем наше вязание. В следующем ряду вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 плюс 1 убавочка. Так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 36. И по желанию этот ряд можно отметить маркером, так как на этом ряду мы будем фиксировать глазки. Провязали, новый ряд отметили. Следующие 3 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 36 столбиков без накида. Провязали, новый ряд отметили. Далее вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4 плюс 1 убавочка. Так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 30. Провязали. В следующем ряду вяжем 3 столбика без накида. 2, 3 плюс 1 прибавка. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 24. Провязали, новый ряд отметили. На этом этапе наполним голову игрушки наполнителем. Голову игрушки и вот эту вот грудную часть наполняем ее достаточно плотно. Грудную часть, шею. Это для того, чтобы голова игрушки была устойчивая. Поэтому эти части наполняем намного плотнее. Далее зафиксируем глазки. Если вы не фиксировали маркером тот ряд, там где мы вязали 5 столбиков без накида плюс 1 убавочка, то тогда отсчитайте от ряда, там где мы переходили от шеи к вязанию головы, в том ряду, там где мы вязали 12 прибавочек подряд, считаем этот ряд 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И вот следующие 2 ряда, 12 и 13, между этими рядами и будем фиксировать глазки. Если же ставили маркер на тот ряд, там где вязали 5 столбиков без накида плюс убавка, то значит тот вот ряд зафиксированный и следующий ряд идет, мы вязали без изменения, вот между этими двумя рядами и фиксируем глазки. Глазки друг от друга фиксируем на расстоянии, у меня это 5 столбиков. Вы же смотрите по своей игрушке. Может быть, вам понадобится меньше, может быть, больше. И не забудьте приложить очки, чтобы расстояние глазок соответствовало расстоянию, длине очков. Все. И фиксируем заглушками. Далее, для более хорошей устойчивости головы берем небольшими порциями наполнитель и начиная вот здесь вот с середины
маленькими порциями пальцем проталкиваем наполнитель в шею. Вот там пальчиком вы прочувствуете, что там еще есть пустоты, и вот их нужно полностью заполнить, постепенно поднимаясь по голове. Ну вот наполняем только вот эту вот серединочку. Сначала в шее и потом в голове. Продолжаем наше вязание. В следующем ряду вяжем 2 столбика без накида, 1, 2, плюс 1 убавка. Так вяжем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 18. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 1 столбик без накида плюс 1 убавка. Так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 12. Провязали. И следующий ряд, я уже маркер убрала, чтобы он мне не мешался. Следующий ряд вяжем 6 убавочек подряд. Провязываем по 2 петли вместе за передние стеночки, и итоговое количество петель у нас должно получиться 6. Провязали, ниточку протягиваем, оставляя небольшой хвостик, сантиметров где-то 10, я думаю, достаточно будет, и отрезаем ниточку. Далее стянем вот это вот отверстие вот этим вот хвостиком, как бы обвивая каждую петелечку. Обвиваем петелечку, подтягиваем, обвиваем петелечку, подтягиваем. И так вот до конца. Далее протягиваем этот хвостик сквозь голову игрушки на заднюю сторону головы. Подтягиваем, и здесь можно снять плюш, либо не снимать, не снимая, найти заднюю стеночку любой подходящей петли и сделать на ней 1-2 узелочка. И окончательно уже этот хвостик прячем вовнутрь вязания. Вот так вот выглядит наша игрушка на данный момент. Продолжим и даже уже закончим вязание Санта-Клауса в следующей, третьей, заключительной части. Так что, кто не подписан на мой канал, предлагаю подписаться, нажать на колокольчик, чтобы не пропустить третью, заключительную часть видеомастер-класса по вязанию Санта-Клауса. Всем спасибо большое, что вяжете вместе со мной. Всем пока-пока!